Чи є такі слова, якими можна попрощатися, знаючи, що це останні твої слова? Чи є такий дотик, яким можна передати дитині всю ту любов, яку неможливо вимовити словами? Чи існує такий подарунок, який би висловив всю глибину того болю і радості? Що відчуваєш поруч з коханою людиною? Нерозумно обіцяти нашим рідним і друзям життя без труднощів, але ми можемо зробити так, щоб бути поруч, тримати за руку і навіть віддати своє життя, коли нещастя трапляється. Це внутрішній вибір людини один раз і на все життя, герой мого фільму Мирослав. Люблячий чоловік, батько п'ятьох дітей, скромна, але мужня людина, зовні не відрізняється від самого простого перехожого і не носить орденів і медалей. Немає високого чина. Проте я вибрала саме його. Вітаю вас! Добре. Слав, як вы потрапили на фронт? Знаете, у каждого решения не бывает одной складовой. Просто было больно и это страшно надоело смотреть, как по обе стороны от баррикад находятся молодые пацаны, которые ну, еще совсем не понимают, что происходит и очевидно, что им там не хочется находиться. Но ну, вот их пригнали, построили. А, тогда же пришло понимание такое, что оружие должно быть в руках ответственных людей. Відповідальність це вантаж, і більшість людей схильні його уникати. Чим сильніша людина, тим більше вона готова і хоче брати відповідальність. Щоб це навантаження нести, потрібна сила, готовність і вміння. Коли тягар відповідальності занадто важкий, перед людиною постає питання розкладу відповідальності. Так народжується лідер. Але відповідальність не лише вантаж. Це перепустка у лідерський світ сильних, квиток на великі права і можливості. Декілька років тому Мирослав і його дружина Дарина всиновили трьох дітей, а двоє народилися у родині. Відповідальне батьківське серце це те, що покликало Мирослава в армію на передову. как одну из целей своего пребывания там, а я ставил сохранить тех людей, которые вокруг меня, в том числе от зла, которое исходит изнутри. Потому что это достаточно серьезное испытание, когда находишься в постоянном напряжении, риски смерти, когда постоянно вот насилие какое-то происходит, и у тебя есть возможность. не хотелось своим присутствием, своей молитвой, каким-то может там примером или словами, или, возможно, даже резкими действиями, уберечь своих друзей, которые, ну, люди стали мне друзьями, от зла, которого исходит изнутри. А молитва была, Господи. Притом она пришла мне, как бы вот вспомнилась утром 20 февраля. Мне не, не вспомнилось, пришла на ум, когда я уже в таком полуборочном состоянии. Я уже чувствовал, что я не могу присутствовать на, на передовой, где и люди горят, и, и взрываются, и пули летают. Я просто стал рядом. Я молился, Господи, сохранить тех, кто вокруг меня. Вот вы смотрели войне в лицо. Какое-то лицо. Пишите его бессмысленно. Война – это грязная работа, которую кто-то должен сделать. Смысла там смысла нет. Войны формуются в головах, там же, где народжуется страх. В розумі будується модель майбутнього, і людина йде у це майбутнє. Кожної людини своя доля. Якщо уявити, який це може мати вигляд, то напевно це буде кадр з величезною кількістю стежок, на яку з них ступити, людина вирішує сама. Часто саме внутрішній страх змушує робити невірний вибір. Чи не половина людства на запитання, чи хотіли б вони змінити своє життя, відповіли б так. Ярослав впевнений, що у зміні долі наші думки та націленість на перемогу найважливіше. Тому своє покликання він бачить в тому, щоб допомогти ближнім побачити головну мету любов до свого Бога, до своєї родини, до своєї землі України. Любов, яка росте всередині, змінює мислення, спрямовує і веде. Саме любов зможе перемогти страх смерті та зробити переможцем. Я верующий человек, то есть я знаю, что смерть – это, это всего лишь -то, какая-то точка в небольшом отрезке жизни. Как верующий человек я верю, что мое предназначение – быть с Богом. Это то, для чего создан каждый человек. Поэтому наша здесь, жизнь здесь, на Земле, она имеет определенный смысл, но она очень краткосрочна. По сравнению з свічності. Мирославу, як і його товаришам, які пішли воювати за покликом серця, є що втрачати. Багато хто залишив свій бізнес, свої сім'ї. У самого Мирослава п'ятеро дітей, любляча дружина, батьки, улюблена робота. Але саме любов привела його в зону АТО. Мне стало страшно, что я превращаюсь в такого себе овоща, там, диванного, там, перед телевизором, перед компьютером. То есть я вроде бы есть у детей, да, есть вроде в семье, но на самом деле я отсутствую, я мыслями где-то в другом месте, и это не идет на пользу атмосфере семьи. И вот, вот понимание, что можно так зайти туда, откуда уже не вернешься, в этом своем состоянии. Было страшно. Кто такой герой? По вашему? Мы говорим герой, героизм. В чем он заключается? Ну, я могу сказать, что абсолютное большинство тех, которые называют их героями или посмертно героями, они совершая, что-то совершая, они в этот момент не думают о каких-то там высоких материях в плане проявить, так значит, свое свой героизм и так далее. Они делают то, что считают нужным. У нас формируется народная армия. Полгода у нас армии не было. Это повышает национальный дух? Конечно, это повышает нас. Это повышает дух бойцов. Сильно. Ну, потому что видишь, что ты кому-то, понимаешь, что ты кому-то нужен, на тебя рассчитывают. Вот, вот мне было, ну, честно, честно говоря, я для себя еще сомневался, возможно, это как бы не моя война, и, ну, в частности, именно АТО, вот война с сепаратистами меня вызывала, после всего этого вызывало сомнения определенное. Но с другой стороны, когда я приехал уже в мирное, и люди, ну как реагировали на нас, люди, я понял, что люди на нас рассчитывают реально. Коли людина бере відповідальність за своє життя, вона в змозі понести і чужий біль. Відповідальність за свою землю виростає з відповідальності за свою сім'ю. Мирослав народився в Україні, в Києві. Тут минуло його дитинство, юність, потім одружився, народився син, потім донька. А незабаром сім'я всиновила одразу трьох дітей. У перших числах червня Мирослав пішов добровольцем на Національну гвардію України. Потім від'їзд в Артемівськ в зону АТО, в складі протитанкового підрозділу батальйону Донбас брак участь у бойових діях Первомайську, Мар'їнці, Курахово. З третьої спроби зайшли в Іловайськ. Это было уже за селом Осыково, между Осыково и Старобешево. мы прорвались, мы воспользовались паузой, стали в голову колонны. Это, наверное, четвертая машина, пятая. То есть там спереди и танк был, БМП, еще несколько грузовиков. Мы прорвались сквозь первые линии, сквозь обстрел, сквозь первые линии. Через какое-то село, я не знаю, как называется, и уже в Осыково мы остановились подобрать людей с разбитого грузовика. Там было, если не ошибаюсь, 4-5 человек, а у них был один раненый. То есть у нас, ну, подобрать, у нас, так сказать, боевая машина была, это грузовой бус Renault Traffic. Ну, такой, просто для того, чтобы ездить. То есть мы подобрали людей, потеря, было потеряно время, когда мы выехали за село, колонна ушла вперед. Слышно спереди бой, слышно сзади бой, куда ехать. Поворот, поворот один проскочили, остановились, потому что не знали, куда ехать. За нами, получается, прибилось еще двое бойцов на мопедах и одна БМП с неработающей пушкой. И вот момент, когда мы остановились, то есть там попробовали остановить машину, я остановил машину, которая шла навстречу, чтобы узнать, как ситуация, и когда машина отъехала, вот в посадке слева работающие двигатели. То есть, ну, не знаю, ждали они, ждали они нас или только подъехали, ну, в общем-то, российские десантники. как вы определили, что это российские десантники? Почему вы определили, что российские? Ведь Россия говорит, что здесь русских войск нет. Ну, в личном общении. То есть, ну, во-первых, абсолютно очевидно было, что это цельная часть. Это не образование а, сепаратистов, которые там называют себя там по-разному, там у них там атаманы, там, ну, я не знаю, там сколько людей, там сколько сколько мнений. А это была воинская часть, начальник штаба, например, снял с меня ботинки послал бойца снять. Понравились. А, начальник штаба Они батальона. Они тоже плохо вооружены, знаю, как мы, и плохо одеты. А, да я бы так не сказал. Ну просто ему понравились мои ботинки. Видать, вот такая вот сущность, при том, что зарплата у него, я так понимаю, раз 20-25 больше, чем моя, но хорошие на мне были ботинки. Мы не попали в те части, которые понесли большие потери. В плен попали к частям, которые стояли в стороне, большей частью у них потерь особых не было. Но говорят, что там, где, конечно, там, в частности, называлось Псковские десантники, им досталось хорошо, то там пленным, над пленными издевались. Над нами, ну, назвать издевательством то, что выложили в поле с вывернутыми назад руками, завязанными глазами на ночь, ну, конечно, да, было жестко. Или, например, водитель КАМАЗа, когда вопреки договоренностям, вопреки данному слову русскими нас передавали сепаратистам, водитель КАМАЗа российский, военный КАМАЗ, он зашнуровал ПВХ-тент, набили в КАМАЗа больше 60 человек, плотно зашнуровал тент ПВХ и, ну, соответственно, держал на жаре. За полтора литра воды он брал часы. То есть пока были у людей часы, у нас было немного воды. Срочников я там не видел. Остановил контракт. А по национальному признаку, ну, вот чисто русские, конечно, если эта часть без, не разбавлена, например, там, Дагестанцами и так далее, то, ну... Ее вряд ли в бой будут посылать. Нас согнали, скажем так, группировка, которая находилась там в окружении. была достаточно мощной, чтобы с боем выйти из окружения, понеся намного меньше потери, чем мы понесли при, так сказать, при, при, при зеленом коридоре. Заявлено, нам сказали, собирайтесь, у вас заявленный коридор. То есть сначала нас не вывели вовремя, сначала не дали нам подмоги, потом нас вовремя не вывели. Дождались, когда это все уже будет абсолютно, котел будет сформированный, плотно закрытый. Тогда нам сказали, что у нас есть зеленый коридор. Согнали, ну, в частности, ту колонну, в которой я был, которую я наблюдал, между сельскими домами, сельскими домами, техника в три ряда, понимаете, насколько это плотно. Согнали, вот, чтобы ждем, вот сейчас договорятся, мы выходим на зеленый коридор. Ну, вместо этого начался обстрел, промазать по настолько плотной колонии это было невозможно. И, соответственно, сразу рванули вперед, чтобы проскочить в зону обстрела. То есть, очевидно было всем, что нас предали. В плену мы пробовали около двух суток. Я так понимаю, что передача нас сепаратистам, это было, скажем так, по недомыслию. Российской стороны, потому что на тот, на тот, на тот момент уже а, было около двухсотых десантников в плену у, у украинских войск. То есть им сразу пришлось нас возвращать э, для обмена. В Донецке в СБУ мы пробовали не больше, скажем так, двух часов мы там не пробовали. Сразу сепаратистам поступила команда вернуть. Нас а даже... были тех, кого убили в плену? Замучили? А, среди нас нет. То есть и вы и те, кто вокруг вас, как вы по вашей молитве вышли да. целыми. Погибло до полусотни людей за все время боевых действий батальона. Много раненых сейчас. То есть по сути прежний состав на данный момент не существует. А тепер я розкрию секрет того, чому серед різних історій сотень героїв саме ця так глибоко торкнулася мого серця. Я, несподівана для самої себе, стала свідком дива родини коптило. Неділя 31. Серпня у церковному зібранні на сцену вийшла маленька і тендітна жінка, та звернулася з проханням про молитву за чоловіка, який потрапив у полон. Так трапилося, що наш брат, член нашої церкви, Мирослав, який був в АТО якраз в Віловайську, там де ці всі події надзвичайні. І я знаю, що церква вся мобілізувала за хто де був. Ми всі молилися і в день, і вночі ми бачимо, скільки людей там загинуло. Яка там була небезпека, а в нього п'ятеро дітей, це ж не жарти, ви розумієте? І тільки вчора, нарешті, ми отримали якусь звістку, що із гіршого, мабуть, краще Бог йому дав він в полоні у ДНР. Це, це жах, але, але він живий. Dein Plot, ist schauen Щасливий результат вражала, а коли Дарина заспівала, і церква стала одностайно молитися за Мирослава та інших людей, що потрапили в Оловайську пастку, атмосфера єдності і любові наповнила вірою в перемогу кожну людину, котра була присутньою в залі. Через тиждень Дарина мала святкувати день народження і благала Бога тільки про один подарунок живого коханого. Через дві години після молитви Мирослав подзвонив. Він був вільний, він і ті, хто були поруч, ніхто не загинув, всі повернулися живими. Есть слова, которые невозможно сказать. Какие вы слова сказали, когда уходили? Ну что, я поехал. Угу. Как к этому отнеслась ваша семья? Ну жена у меня умничка, я имел в этом возможность убеждаться все там 14 лет нашей совместной жизни, особенно этой зимой. Тобто на вот, надіжний тил, який можна обеспечує ну, вот, 99% результату. За 14 років нашого шлюбу ми жодного разу не розлучалися довше ніж на тиждень. В своєму житті не раз пересвідчувалася, що коли віддаєш найдорожче, це найдорожче ну, для мене Бог, для когось. Кось Хай скаже, доля повертає тобі це і повертає тобі це з надлишком. Так само з чоловіком. Це найдорожче, що є в моєму житті. Це найближча людина, яка є в моєму житті. Я розуміла, що я можу його вмовити залишитися. Він залишиться фізично поряд зі мною, але його душа, його серце буде зруйноване, тому що він не може байдуже дивитися на все те, що. Точиться навколо нас, що зараз коїться в нашій країні. Ті люди, які загинули в небесній сотні, які поклали життя своє заради інших людей. Ті люди, які зараз гинуть на сході, так вони втрачають своє фізичне життя, і це боляче. І ну, це, це так не повинно бути, бо людина створена для того, щоб жити. Але це не найстрашніше, що може статися. Найстрашніше, коли людина е, втрачає свою душу і своє серце. На що перетворюється така людина? Я хочу мати чоловіка, який має цілісну душу, е, а не просто тіло, яке лежить на дивані біля телевізора. Це не є справжній чоловік. Що би ви сказали матерям, які пускають своїх дітей, котрих виращують, них чувство патріотизму? Может быть, не нужно воспитывать это чувство, чтобы не потерять ребенка. Но есть что-то, что делает человека человеком. Потому что если избегать сложных и опасных моментов, то человек просто становится ну, животным, мягко говоря. Поэтому если ребенок вырос патриотом, то ну, спасибо таким родителям. Хочется дожить до того момента, когда это все закончится, при том закончится не просто, а бы закончилось, а закончилось нашей победой. И чтобы мы там не просто пошли куда-то там на какой-то Запад, какую-то Европу, а чтобы мы остались полноценной страной. Как кто-то сказал, что когда все закончится, у нас в стране будет национальная армия, национальная идея, перспектива, а у них останутся только, только кресты. С чего начнется исцеление нашей нации? Ну, как верующий человек, у меня один ответ. Исцеление нашей нации, оно начнется с того момента, когда нация станет на коленях, придут. С покаянием. Самое важное ⁇ это быть целостным, целостным человеком. И самое важное ⁇ чего бы я хотел желал бы для своих детей, и о чем я молюсь, это чтобы они имели отношение с Богом. Имея име это, име это, это, как, это та, та, то основание, на котором состоится любая жизнь. И эта жизнь была полноценной. Наши герои ствердживают, что для вызначения меты треба выявить и сформулировать найважливіші ценности. Відданість цінностям і прагнення до безумовної любові формують джерело найефективнішого пального для змін, що відбуваються як всередині самої людини, так і в суспільстві. В цілому. Любов і віра надають нам кермо і компас для навігації у штормах, які неминуче супроводжують наше життя. Вони виведуть з полону тенет страху і нададуть сили боротися і творити. Так влаштований цей світ. Немає більше тієї любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Кращий спосіб змінити світ робота над своїм внутрішнім світом, тому що працюючи над собою. Я вже роблю світ на одну людину кращим. І те життя, яке приходить зсередини, перемагає навіть смерть, яка поза мною. Коли-небудь ви відчували ці потоки радості і внутрішніх сили в той момент, коли навколо був суцільний хаос. Герой це той, хто бачить життя навіть крізь смерть, хто перемагає смерть. Може, в цьому та й на.